Здравствуйте, с вами Рина Преображенская и мой подкаст «Окно». Окно в новые смыслы себя и нашей жизни, новый разговор которого я хочу посвятить актуальной теме, которая крутится во мне уже, как-то созревает все последнее время. Не спится, время 5 часов 7 минут утра. Ну, я решила не мудрствовать лукаво, все-таки выгрузить хоть какую-то часть из себя, чтобы, наверное, в первую очередь самой как-то прояснить, что же вообще я чувствую, вижу, и поделиться с вами, как я чувствую со своими людьми, которые где-то рядом. Если вы слушаете эту запись, значит, мы с вами вместе на одной волне, и лично меня это согревает. Так вот, откровенно говоря, даже не знаю, с чего начать, потому что тема на самом деле какая-то такая, не маленькая точно. И здесь много таких пазлов, которые вроде разбросаны в разную сторону, как лего. И здесь, наверное, я сейчас попытаюсь их как-то собрать вместе. Такие паузы мне нужны для того, чтобы хоть как-то тут начало собираться. Надеюсь на правильное понимание. Я уже раньше, кстати, говорила, что нам катастрофически в жизни таких пауз не хватает. В этой бешеной скорости, в суете не замечаем ничего. И вот такие минуты дорогие и ценные. У кого когда они происходят? У меня получилось утро. Хотя, в принципе, я не страдаю от недостатка пауз. Я уже, слава богу, умею жить эту жизнь. Вот прям ее жить. А она сейчас как раз состоит из очень многих пауз. Я думаю, все понимают, о чем я говорю. Называется «Не захочешь — останавливают». Поэтому такая ремарка по поводу паузы, наверное, заканчивается достаточно. И я уже вижу следующую мысль, которую хочется проговорить. Недавно был очень сильный гололед, и я помню, выхожу на улицу, просто стекло. Накануне дождь прошел у нас на Тополинке. И я на утро выхожу, вообще стекло. Все пешеходы идут, как пингвины. Конечно, кто как, за что хватается, кто за себя, кто за воздух, кто за перила, кто друг за друга. В общем, каким-то образом все перемещаются. И я на это стекло смотрю, и у меня четкое ощущение, что
Да, гололед на улице. Но для меня точно такая же картина, если не больше, в отношениях между людьми. Именно такой гололед, обледеневшие сердца, души, глаза людей я вижу постоянно. Все как будто застыли, замерзли в своих чувствах, историях. И вот люди и пытаются вроде как-то быть, жить, общаться в общем пространстве, а не получается так, как хотелось бы, я имею в виду, чтобы это было легко, тепло, взаимно, как ледышки вот так вот стучатся друг от друга, если даже как-то соприкасаются. И, конечно же, грустно. Вот эта история вообще, мне кажется, какая-то тотальная, что мы не умеем общаться, чтобы было действительно взаимно тепло. Мы не умеем как-то организовывать свою жизнь вместе. Нам вообще вот это вместе дано только на уровне каких-то вот простых действий. Сходи туда, принеси то, давай пойдем туда, как-то вот еще более-менее на глаголах держится. А все, что касается чувств, общения, разговора, диалога, вот здесь-то все, мне кажется, как раз и застывает. Уже, то есть, застыло и не доходит до такой истории, чтобы она потекла уже вот просто. Один чувствует, легко сказал, второй услышал, увидел, остановился, послушал, почувствовал другого человека и ответил. И да, может быть, разная история, у всех свое внутри происходит, но, по крайней мере, люди стыкуются, они соединяются, они реально вместе, чтобы ни было. И тогда, чтобы не проживал один человек, это всегда разделяется. Тебе уже тепло, ты уже не один, вместе. И это касается всего. Это касается так и чувств, которые внутри. Это касается тактильности, объятий, которых нам так не хватает. Нам вообще всего не хватает, все, что касается тепла, все, что касается взаимности. Мне кажется, это уже внесено незримо жизнью в какую-то красную книгу, которая отчаянно пытается сохранить для нас вот эти естественные, базовые, какое-то слово, конечно, для живого, холодное, но в любом случае все равно действительно это лично для меня норма. И поэтому я вот когда шла, смотрела на эту улицу, на людей, вот у меня пошла такая картина внутри, аналогия. И вот она осталась во мне. Я хорошо помню. Думаю, вот один в один. Наверное, поговорю я на эту тему, только еще она начала созревать. И я захожу в магазин, поднимаюсь по лестнице,
И для меня было совершенно неожиданно, что передо мной шла девушка, и она распахивает дверь магазина и открывает ее для меня. Я остановилась перед открытой дверью, и мне, конечно, было очень приятно. Она говорит: пожалуйста, проходите. Я от неожиданности, обычно я распахиваю двери магазинов, придерживаю калитки, как-то вот живу так, повернувшись к людям лицом и сердцем. Насколько это уместно в данной ситуации, мне кажется, это нормально, жить по-человечески среди людей. И я остановилась, я говорю: я благодарю вас, пожалуйста, проходите. Она говорит: я для вас. Сегодня такой гололед, нужно беречь друг друга. И я, наверное, впервые вот за все это время увидела, что не все потеряно. И слава Богу, мне сразу так стало тепло, хорошо. Я говорю: я благодарю вас от всей души, мне очень приятно. И вы знаете, наверное, ваши слова надо разместить лозунгом на всю планету. Она говорит: да, вы правы. Пожелали друг другу хорошего дня и разошлись. Вот это еще один пазл этой истории, уже греющий. И ведь это нормально. Это нормально, вот, видеть друг друга. Не хочу сейчас вдаваться в анализ, что надо быть готовым, и, в общем, психологический портрет личности, и все в таком духе. Это все каждый сам составит. Мне кажется, сейчас еще одна такая история, когда люди очень хорошо выставляют друг другу диагнозы. Мне все хочется задать вопрос: когда-нибудь мы начнем общаться вот без этого? Вот мне сейчас хочется без этого общаться. Вот, и поэтому опять вспоминаю свои слова, которые несколько лет назад мне пришли. Да ничего не нужно этой планете, этой жизни и нам всем, кроме глобального потепления наших сердец. Это, мне кажется, единственное лекарство, которое нужно всем абсолютно. И точно сработает, и точно жаждет каждый из нас. Вот такой разговор мне захотелось сегодня начать. Может, продолжить, я просто уже не помню. В последний раз я писала на эти темы, но говорить просто сейчас не помню, говорила или нет. Я имею в виду вот именно так точечно. И чтобы проложить еще какую-то тропинку к тому, чтобы мы стали больше друг друга видеть, замечать, чувствовать. Так хочется, чтобы люди начали оттаивать. Мне кажется, это сейчас самое-самое-самое главное лекарство, которое нам необходимо всем. Согреваться, согревать друг друга, помогать, открывать двери магазинов, калитки, видеть, что ты рядом не один на этой планете. Согласитесь, тепло гораздо теплее, чем
в одиночестве по одному. Стучать, как ледышки. Вот. Общаться, общаться, общаться и общаться. Поворачиваться друг к другу. И глядишь, так и начнется оттепель, которую мы все так жаждем. Только, наверное, не знаем, с какого боку все это начать. Вот так вот. И когда я еще, кстати, об этом подумала, вот эта вся история во мне начала накапливаться. Я еще прям там, в магазине, почувствовала, говорю, Господи, неужели вот правда что-то меняется, потекло, прям потекло, потому что вот такие единичные моменты, они так редки, и прям грустно. И помню, потеплело на улице, как-то от холода сразу природа перешла в такой вот, и даже дождь у нас прошел. Потом еще раз оттаяло все, и природа сразу отзывается на то, что мы делаем, что мы чувствуем, главное. Вот, поэтому все и создаем сами, в себе, вокруг, между собой. Такой приглушенный разговор. Надеюсь, что моя речь все-таки членораздельная, и вы услышите все, что я почувствовала, захотела донести до вас, поделиться. Ну, если кому некомфортно, надеюсь на понимание. Действительно, такой разговор, глядя в утреннее окно приглушенного города. Уж до окна я не дошла, но, по крайней мере, я его вижу. И через него как раз говорю с вами, с собой. И надеюсь, что этот разговор внесет свою лепту тепла в наше вместе. Буду прощаться. Всего самого доброго. Побольше нам тепла. Почаще чувствовать его и радоваться этой жизни. Всего самого доброго. До свидания.